Всем привет! Это подкаст «Чипсовости». Мы знаем все о детях. Рубрика «Личные истории». Плохое поведение. Что ребенок пытается сказать без слов. «Ты ужасно себя ведешь», – с досадой говорят родители. Они расстроены, им кажется, что ребенок поступает им назло, пытается их огорчить, проверяет на прочность, действует на нервы. Но детское поведение – это индикатор того, что на самом деле происходит с малышом. За поступками может стоять многое, и плохое поведение – лишь способ донести это до родителей. Часто, заглянув поглубже, мы увидим трудную борьбу ребенка, его отчаянные попытки справиться с ситуацией. Что же на самом деле может стоять за поведением? Развитие. Каждый человек проходит через определенные этапы развития. В определенном возрасте ребенок пытается все делать сам, проявляет самостоятельность, познает мир и свое тело, учится взаимодействовать с другими людьми, знакомится со своими эмоциями. Все это может очень по-разному проявляться вовне. И ни одно из действий не будет направлено на то, чтобы расстроить окружающих. Это лишь опыт и познание. Голод и усталость. Почему же он просто не попросит воды, еды или отдыха? Дело в том, что ребенок часто не осознает, что устал или голоден. Он чувствует дискомфорт и просто начинает капризничать. В таких случаях остается лишь накормить малыша и уложить спать. Ребенок нуждается в близости. Часто ребенку не хватает близости, связи со значимым взрослым. Он пытается привлечь его внимание всеми доступными способами, в том числе посредством того, что мы называем плохим поведением. Другие неудовлетворенные потребности. За непонятным вам поведением почти всегда стоит неудовлетворенная потребность. Ребенку холодно, грустно, одиноко, у него что-нибудь болит, его обижают, а вы об этом не знаете. Прежде чем пытаться призвать малыша к порядку, раздражаясь и злясь, подумайте, что могут значить его поступки. Помните, что он никогда ничего не делает исключительно с целью разозлить вас. Подписывайтесь на подкаст, ставьте лайки и оставляйте комментарии. Ссылки на источники в описании к подкасту. До встречи!